вот сегодня ветерок пошибче. Мы тут с Евгением Геннадьевичем гоняем возле поворота на Ереклинск. Ну, дует хорошо, только ветер очень порывистый. Но Клик себя показывает вроде неплохо. Вот Женька на пятерке. Женя весит 70 килограмм. Я вешу 90 с копейками на четверке. Ну-ка, развернемся. Опа. О, вот. Двухслойник и однослойник. Здесь ты флексифойл Сайбер 5 метров квадратных. Сайбер 2. И Клик от Windmaster 4 квадратных метра. Однослойник. Ветер 7 метров в секунду с паровыми до 14. Катаю, пружит. И неплохо пружит. Метет. Здорово метет. Вот такое покрытие. Пухлячок сантиметров 10 над стерней. Или озимый, что-то непонятно. Ветер очень порывистый сегодня. Ну ничего, какая-то. Хорошо себе показали. Как он ловит порывы. Да интересно, когда он вверх идет, такая сумасшедшая подъемная сила у него. Так, Женек развернулся. Я сейчас тоже вслед за Евгением Геннадьевичем. Вот такая метель сегодня. Отлично. Чем хорош этот кайт, так это очень безопасный. Сажать его нет вообще никаких проблем. Так. Берешь вот так, раз и все, тряпочку. Дернул, полетел. О! Одному сажать, милое Да. дело. Ну как, считаешь, открыл сезон? Ну, в каком порядке, наверное, да. Понятно. Может быть, скучкуемся все-таки еще. Надеюсь. Но ветерок усиливается. Приближается пурга. Да, снежная буря вон закрывает уже солнце облаками. Вот она и пурга. Компания. Компания Windmaster в Питере. Ребята уже 5 лет шьют, да. А название у него Клик. Ну, у меня 4 квадратных метра. Ну да. Ну, как раз он вот для таких вот случаев, когда как звезданет из-за сарая, что хрен напомнишься потом. Вот именно для таких ситуаций.